Шалом, православные. Меня зовут Ашель, я психолог, гипнотерапевт, проживаю в Украине. И я хотел бы рассказать о том, как я отношусь к этой войне, о том, что я думаю про каждую из сторон и что вообще происходит с людьми. Итак, начну я с того, что с 2014 года я переехал жить в Киев. До этого момента я жил в Луганской области, которая в дальнейшем была оккупированной. Поэтому это уже не первый раз, когда я покидаю свой дом. Но при этом я не чувствую, что я что-то теряю, чего и вам желаю. А данные события разворачиваются таким образом, то, что они заставляют нас переосмыслить и переоценить наши ценности. Итак, сейчас есть большая проблема среди украинского населения, которая связана с новостными телеканалами, которые постоянно грузят нас одним и тем же, одной и той же пропагандой, скажу это так, потому что по-другому это не выглядит. А пропаганда это не означает ложь, но это и не означает правду. Это означает только навязывание. Итак, новостные каналы черпают информацию, они паразитируют на войне. Мы смотрим, мы слушаем, мы вроде бы, когда мы читаем, мы вроде бы получаем контроль над ситуацией, хотя на самом деле его нету. Вот. Но для нас так проще. Да, это правда. Итак, очень много работы будет после войны. Потому что те люди, которые держат в руках автоматы, они не смогут просто так отказаться от прошлого. Скорее всего, они захотят продолжения. История показывает то, что так и происходит. Многие уходят в наемники, в наемные армии, едут на горячие точки и так далее. Но сейчас мы не об этом. Это просто отсылка к тому, что будет очень много работы. Сейчас тоже довольно много работы из-за постоянного стресса и из-за выделяемых гормонов, которые позволяют нам решать проблему, но мы не можем ее решить, и это все купируется, и в дальнейшем еще больше на нас давит. Поэтому я прекрасно вас понимаю. Я понимаю, с чем приходится работать. Дальше. По поводу России. Должны ли они выходить на митинги или не должны? Я никого не призываю выходить на митинги, особенно на мирные митинги. К сожалению, практика показывает, что мирные митинги бесполезны. Не мирные митинги. Я тоже не призываю вас выходить, потому что это будет глупая трата жизни. Потому что должен быть кто-то, одна единая личность, которая сможет собрать вокруг себя людей и давать четкие указания с пониманием и знанием, как, куда и зачем двигаться. Пока этого человека нет, все это больше хаос, который не даст, к сожалению, результатов. Нужно централизированное управление. Или децентрализированное, но тогда должны быть люди везде, в каждой ячейке, которые знают, что делать, и двигаются в едином ритме, в едином направлении, и они между собой тоже должны контактировать. Так что я не буду призывать вас выходить на митинги. Нет, это не мое дело, это не моя задача. Дальше. Да, мне обидно, мне на самом деле обидно то, что я только начал, создал вокруг себя зону комфорта и только решил ей насладиться, и меня экстренно эвакуировали из этой зоны комфорта, и теперь приходится все выстраивать заново.
Да. Дальше. Я не служу, я не защищаю границы, но это не означает, что я бездействую. Кто-то, скажем так, когда была Вторая мировая война, очень много мужчин были на фронте, но при этом заводы продолжали работать. Туда женщин забирали работать в большей части. Руководство все равно чаще всего мужчины были, но суть в том, что должен быть кто-то, кто будет работать и давать государству финансовые возможности продолжать дальнейшую войну. Сколько бы денег сейчас не финансировалось в Украину, это все мелочь. Потому что когда закончится война, людям все равно это все нужно будет отстраивать. И людям нужно продолжать работать, продолжать выплачивать налоги. Поэтому я продолжаю работать. Помимо этого, я занимаюсь бесплатной консультацией. Вот. И я думаю, нет смысла оправдываться. Я рассказал, как есть. Дальше вы сами решаете, виноват или нет. Во всяком случае, я себя таким не считаю. Я очень благодарен тем, кто защищает Родину, тем, кто сейчас на границе. Эти люди молодцы. Я благодарен им за их работу. Окей, идем дальше. Еще пару слов про Россию. Я разделяю правительство Российской Федерации и русских. Я понимаю, что большинство русских поддерживает войну, но я никому не буду рекомендовать их переубеждать по одной простой причине. Когда закончилась Первая мировая война, людям должно было дойти, то что вот они были неправы, но при этом не прошло много времени и началась Вторая мировая. Гитлер, человек, который был ранен во времена Первой и Второй мировой войны, стал диктатором, который начал Вторую мировую. Людям не помогло это. Этот перерыв во времени, наоборот, их настроил на то, что нужно идти и отвоевывать. Поэтому не пытайтесь переубедить. Даже если закончится война, не факт, что у вас получится. Но я благодарен всем тем, кто пробует, всем тем, кто освещают события. Вы молодцы. Но единственное, о чем я хотел бы вас попросить, уменьшите дозировку. Уменьшите дозировку, потому что людям тяжело. Да, вы освещаете, вы получаете популярность. Люди смотрят, им якобы становится легче. Но на самом деле мы просто берем какой-то обрыв, да, который яму, да, выкопали, там трубы. Трубы надо залатать, потому что течет вода. Мы просто берем и засыпаем это землей. И с каждым разом все больше и больше. После каждого просмотра все больше и больше этой земли сверху. В итоге уже гора сверху. И когда придется в дальнейшем работать, придется это все прочищать. Для того, чтобы залатать те трубы. Я не говорю вам не делать. Дозировку просто сбавляйте. Потому что людям нужно... Чтобы людям не пришлось заново учиться жить. Чтобы людям не пришлось учиться жить в мирное время. Потому что сейчас они привыкают жить в военное время. По поводу всех агитаций за Украину, за украинский язык, за то, что все должны идти служить, и все, кто не служит, ай-яй-яй, какие они плохие, я не имею ничего против этих агитаций. Это то, что поднимает боевой дух, который сейчас
необходим для нашей страны. Дальше. Опять возвращаемся к теме русских. Я разделяю, я знаю о том, что я общался с русскими, которые понимают, что происходит, и не могут ничего сделать. Сейчас будет обращение просто к русским. Да? Я прекрасно знаю, в чем вы варитесь. Украина тоже пыталась быть свободной. Много раз люди выходили на Майдан, забастовки устраивали, пытались сделать военные какие-то перевороты. Но пока не умер Сталин, ничего не поменялось. Когда он умер, Украина освободилась от гнета. Поэтому, к сожалению, если вы не принимаете решения, то решения принимают за вас. Но если вы не принимаете решения, это не освобождает вас от ответственности за то решение, которое за вас приняли. Поэтому, что я могу порекомендовать? Не быть аполитичным. Интересоваться политикой. Пытаться менять свою жизнь. Пока в стране 1% населения, который интересуется политикой, не той политикой, то что вот в новостях сказали, какие твари эти бандеровцы и америкосы. Нет, не об этом. Интересоваться политикой. А какой там закон приняли? А что там написано? А кому он выгоден? А как теперь нам с этим законом жить? Вот в этом ракурсе по факту быть адвокатом. К сожалению, этому нас не учат в школе. У нас в школе было право, на котором что мы учили? Ничего мы не учили. Абсолютно ничего мы о нем не учили. Да, там какие-то законы о правах детей, Господи. И смысл нам знать о правах детей, когда мы уже вот выпускники. Так что, к сожалению, образование у нас не очень хорошее. И что еще? К чему я это все говорил? К тому, что я понимаю то, что сейчас вы ничего не можете сделать. К сожалению. Я понимаю то, что попытки что-то сделать душатся на корню. Я понимаю то, что вы не хотите чувствовать боль, вы не хотите чувствовать груз ответственности. Я вам не говорю, ничего не говорю. Я говорю лишь то, что мы каждый будем отвечать. Я отвечаю за свои слова, я отвечаю за свои действия и за свое бездействие. Да. Точно так же и каждый из нас в этом мире. Поэтому, да, я не вижу выхода для вас сейчас. Но я вижу в дальнейшей перспективы то, что не допустить больше такого. Возможно, сейчас вы ничего не можете с этим сделать, но наступит время, когда вы сможете с этим что-то сделать. И тогда не нужно будет готовиться, тогда нужно будет уметь. Поэтому готовиться нужно сейчас. Нужно сейчас уже интересоваться политикой, интересоваться законами. Да, это все нудно, вам не нужно зарываться в книги. В книги вы будете зарываться, когда вы начнете в этом разбираться. Плюс-минус, хоть как-нибудь. Сейчас на обобщенном уровне есть очень много интересных курсов лекций, которые в открытом доступе в Ютубе, от Гарварда переведенный на русский язык, к примеру, курс сейчас, как же он называется? Не суть, просто гарвардский курс на русском языке вбиваете, там будет очень... Справедливость называется. Идеальнейший курс, там
такие философские темы поднимаются, после которых ты в принципе уже начинаешь понимать, что происходит, начинаешь мыслить двояко, начинаешь думать не только как мне выгодно, но и как выгодно обществу, как выгодно человеку и как выгодно многим людям, потому что это разные вещи. Так что это очень полезная философская тема, в которой нужно начинать разбираться, если вы не хотите в дальнейшем повторения. Потому что страна, которая не знает своей истории, повторяет ее. Проводили опрос в Киеве и в Москве, подходили к людям еще до начала войны, подходили к людям и спрашивали, что вы знаете про Вторую мировую, кто кем был. Люди такую ахинею несли. Сталин с Лениным воевали против Гитлера. Серьезно? Люди не знают истории, вот мы ее и повторяем. Поэтому я желаю вам шалома, вам и вашему дому, и вашей земле. Начинайте разбираться, начинайте делать хоть что-то для своего будущего сейчас. С вами был Ишель. Еще увидимся. Всего вам.